К сожалению, когда некоторые люди берут себе крупную собаку в дом, они не понимают, что таким животным нужно большое количество активности и адекватный воспитатель в лице хозяина рядом. Жертвой таких обстоятельств и стал чистокровный Кани Корсо по кличке Блейд, которого волонтеры приюта Дина подобрали бегающим по улице. Блейду был всего 1 год, он отличался повышенной активностью и подвижностью. Кинологи, которые занимались волонтерской работой для приюта, начали обучать его командам и остались довольны его способностями и потенциалом. Породистому псу быстро нашелся хозяин. Молодой человек приезжал в приют, чтобы познакомиться с Блейдом, погулять с ним, а затем забрал его с собой. Однако через полгода Кани Корсо вновь оказался в стенах вольера, а бывший хозяин назвал его неадекватным и рассказал, что собирался пристрелить его. Волонтеры были в ужасе и не понимали, чем их подопечный заслужил такое отношение. После этого случая Блейда еще 2 раза забирали домой, но затем возвращались с неясными формулировками. Слишком активный, переезд и так далее. Почти 4 года Кани Корсо провел в приюте, радуясь лишь занятиями с кинологами и вниманию добрых людей. Волонтер Татьяна, которая на тот момент уже не первый год помогала приюту, знала о судьбе Блейда и приняла решение забрать крупного мальчика домой. Этот момент стал судьбоносным для нашего героя, так он навсегда обрел своего человека. Блейд много гуляет, играет и ведет активный образ жизни. Татьяна занимается со своим питомцем и рассказывает, что поначалу он мог укусить или грозно погавкать на нее, но это не стало поводом возвращать его обратно. Сейчас Блейд настолько любит и уважает свою хозяйку, что во всем беспрекословно слушает ее. Посмотрите, каким стал Блейд спустя пару лет жизни с правильными людьми, которые занимаются им и любят его. С любым питомцем, независимо от наличия породы, могут возникнуть трудности, но всегда стоит преодолевать их, а не сразу выгонять животное на улицу или сдавать в приют. Помните, что животные любят нас, и любите их в ответ. Дорогие зрители, если вам понравилась эта история, обязательно поставьте палец вверх и поделитесь этим рассказом со своими друзьями. Если вы впервые на этом канале и еще не подписаны на него, рекомендую подписаться прямо сейчас, чтобы не пропустить очередную захватывающую историю.